Здравствуйте, в эфире телеканала «Итоги дня», в студии Кристина Якупова. Коротко о темах вечернего выпуска. В России активно готовятся к наступающему пожароопасному сезону. Обращение с оружием, выстраивание тактики боя. В Мирном проходят курсы военной подготовки. В столице возведут памятник основоположнику сферы ЖКХ Якутии. Лучших ловцов оленей определили на чемпионате по оленеводству в Венгрии. Турнир по плаванию среди лиц с ограниченными возможностями здоровья состоялся в Якутске. Субъекты Российской Федерации активно готовятся к наступающему пожароопасному сезону на территории страны. Сегодня состоялся федеральный штаб с участием представителей всех регионов страны, министерств и ведомств, которые работают по предотвращению и устранению последствий лесных пожаров. По результатам мониторинга прошлого года Якутия вошла в список регионов, выполнивших поручения президента по вопросам предотвращения лесных пожаров и ликвидации их последствий. Также наша республика улучшила показатели по многим пунктам по сравнению с 2021 годом. В нынешнем году правительство республики также намерено пройти пожароопасный сезон с наименьшими показателями по количеству пожаров и их площади. Хочу сказать, что в этом году мы тоже увеличили, в том числе из регионального бюджета, финансирование по мероприятиям, по противопожарным мероприятиям. И сегодня уже многие торги прошли, уже проходит обучение нашей службы по десантированию, идет ревизия техники, и мы считаем, что регион максимально готов и не повторить трагедию 2021 года. В зоне специальной военной операции продолжают работать наши коллеги, директор телеканала НВК «Саха» Олег Колесов и оператор Илья Жараев. Военкор пообщался с участником СВО из Нерюнгринского района. Моему городу привет большой. Нюрочка, жди меня, я вернусь. Ребят, не переживайте, все будет хорошо. Вернемся к 9 мая, хотя бы в отпуск. А так все будет нормально. Держимся, парни. Держимся. Мы вас не подводим, не позорим. У нас все хорошо, парни. Ну, что входит в обязанности ваши? У нас непосредственно реанимационно-эвакуационные мероприятия. Работа на линии соприкосновения. Оказание помощи терапевтического характера. И у нас всегда бойцы болели, кашляли. Всегда бойцы не только морально-психологически устают, но наши парни якутские держатся хорошо. Держимся вместе, друг друга поддерживаем, стараемся. Рад встрече. Нюрке привет. Но командир инженерно-саперной роты отметил положительные качества мобилизованных якутян. По его словам, якутских бойцов смело можно ставить в пример. Хочу поблагодарить именно Саха и Якутию, то что они всегда на первом месте, что по гуманитарной помощи и то, что у меня же рота мобилизованных получается, в основном мужики из Саха и Якутии. Сказать честно, у них нет такого, знаешь, нытья, чтобы ныли, жаловались. Все такие матерые, здоровые мужики поставили именно конкретную задачу. Молча пойдут и сделают. И хотел бы еще поблагодарить мужиков, которые вот именно вас, огромный вам респект, что приезжаете, раздаете гуманитарную помощь. В Мирном с начала объявления частичной мобилизации запустили бесплатные курсы военной подготовки. Чему обучают на курсах и кто их посещает, расскажут наши коллеги. Получение первичных теоретических и практических навыков ведения боевых действий и навыков выживания в боевых условиях возможно не только на полигонах Министерства обороны, но и на курсах, которые организовали инструктора-энтузиасты в городе Мирном. С октября месяца мы с нашей инициативной группой, есть еще несколько неравнодушных людей, парней, которые у нас и в армии служили, спортсмены. Мы, исходя из опыта проведенных спецопераций и из опыта полученной информации, которая у нас поступала из данных мест, где проходит сама операция, подумав, решили создать эти курсы для того, чтобы хотя бы как-то наших людей готовить.
Обучение слушателей теоретическим основам боевого дела и оказания первой помощи происходит в стрелковом тире. Вся материально-техническая база, в частности, макеты боевого оружия, аптечки, учебно-методические материалы инструкторы нашли своими силами и возможностями. Занятия все проходят, то есть как бы не в лекционном варианте. Мы обычно рассказываем, показываем на практике, отвечаем на вопросы, тут же по ходу отвечаем на вопросы и также отрабатываем все сразу на практике. Занятия по начальной военной подготовке может посещать абсолютно любой желающий, вне зависимости от возраста и пола. Стоит отметить, что курсы боевой подготовки проводятся безвозмездно на добровольческих началах. Сейчас рассматриваем вопрос о создании своего учебного центра. Это будет некоммерческое образовательное учреждение, в котором мы будем расширять свои возможности, расширять свою материальную учебную базу, для того, чтобы более глобально, в более расширенном варианте оказывать помощь гражданам и также людям, которые у нас, ребята, пойдут добровольцами, пойдут мобилизованными. Эта программа у нас рассчитана на них. Слушатели изучают практические и теоретические вопросы, учатся собирать и разбирать автомат Калашникова, вытаскивать раненых с условного поля боя и так далее. Для желающих организуются занятия в тире. Таким образом, любые желающие жители Мирного смогут восстановить подзабытые навыки, а те, для кого все в новинку, научатся основам выживания в полевых условиях. Анна Васильева, Мирный. Выпускники средней школы номер 8 пытаются исправить историческую несправедливость и вернуть в Якутск образовательное учреждение. В 2007 году открылась городская классическая гимназия, куда и перешел весь педагогический коллектив 8-й школы. А в старое здание въехала школа номер 1. Сейчас же здание снесли, но вопрос, где будет 8-я школа, остается открытым. В ситуации разбирался Александр Хавренко. В 1941 году в самом центре Якутска открылось новое здание школы номер 8. В 2007 году построили здание, куда школа номер 8 переехала, но уже под названием Якутская городская классическая гимназия. А в здании на проспекте Ленина обосновалась школа номер 1. В 2022 году и здание тоже снесли. И теперь выпускники 8-й школы разных лет недоумевают. Выпускники 8-й школы есть, а 8-й школы нет. За 60 лет существования школы номер 8 из ее стен вышло несколько сотен выпускников. Среди них ученые, профессора, депутаты Государственной Думы, политики, артисты и музыканты. И, конечно, им всем обидно, что с карты города и из памяти якутян постепенно пропадает их 8-я школа. И выпускники просят только одного – сохранить историческую память. Немножко поменять название городской классической гимназии, добавить туда слова «школа номер 8». И на самом здании, которое будет построено на проспекте Ленина, 32, установить какую-то мемориальную доску о том, что с 1941 года по 2007 год в этом здании, на этом месте находилась наша школа. С этой инициативой согласен директор городской классической гимназии, который считает, что никакая другая школа в Якутске не может именоваться 8-й школой. А новое здание, которое будет построено на проспекте Ленина, должно именоваться школа номер 1. Бренд легендарной 8-й школы. Все образовательные традиции, которые были заложены в 8-й школе, продолжаются в городской классической гимназии. Все проекты, которые были заложены в 8-й школе, продолжали реализовываться в городской классической гимназии. Поэтому я считаю, что историю делает не здание, а люди, которые в ней работали. На сегодняшний день ясно одно. В 2024-2025 году по адресу проспект Ленина, 32 будет построена новая школа, которой будет присвоен номер 1. Данная школа под номером 1 по адресу Ленина, 32, она попала в государственную федеральную программу. И уже есть точка финансирования со стороны утверждения постановления Совета Федерации и, естественно, Государственной Думы. Поэтому строительство данного объекта по адресу Ленина, 32, она будет осуществляться в 2024-2025 год. Похоже, что вариант с переименованием городской классической гимназии устраивает и выпускников, и администрацию школы. И после 2025 года в Якутске будет и школа номер 1, и школа номер 8. Александр Хавренко, Илья Сыромятников, Якутск.
Службы, которые создают уют и удобство жизни людей. В преддверии Дня работников бытового обслуживания населения и жилищно-коммунального хозяйства в Якутске состоялся ряд торжественных мероприятий. Какие, расскажет Надежда Саханская. В память о первом инженере энергетики Якутии с высшим образованием в столице региона состоялось торжественное заложение камня во знаменование начала строительства памятника видному государственному и общественному деятелю Ананию Кононовичу Андрееву. Раз, два, три. Так, хлопаем, хлопаем. Это будет действительно дань уважению нашим великим сынам, которые внесли значительный вклад в развитие жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия. За свою короткую, но плодотворную жизнь Ананий Андреев успел сделать многое для родной Якутии и для столицы региона. Он стал одним из первых якутян, кому удалось получить высшее образование инженера-теплоэнергетика, и он был директором Якутской центральной электростанции. Депутаты ставили этот вопрос по увековечению памяти Анания Кононовича. И, конечно, мы сегодня, накануне Дня коммунальщика, канун 25-летия образования Министерства жилищно-коммунального хозяйства, 20-летия ГУПа ЖКХ, сочли, что это символичные даты для того, чтобы увековечить память выдающегося сына и первого наркома жилищно-коммунального хозяйства республики. Место было выбрано не случайно. Это смотровая площадка ГРЭС-2. Здесь появится памятник Анания Кононовича Андреева, который будет смотреть на город Якутск. Как говорят коммунальщики, они не любят задержек, а следовательно, в кратчайшие сроки и на совесть сделанный здесь появится памятник. Разумеется, жилищно-коммунальное хозяйство – одна из важных отраслей экономики. Благополучие якутян напрямую зависит от работы хозяйственников. Так, отраслевым сотрудникам вручили государственные награды за многолетний добросовестный труд и за заслуги в области ЖКХ. Среди награжденных главный энергетик ЖКХ республики Николай Михалев, который посвятил отрасли 17 лет. Моя работа заключается в том, чтобы обеспечить безопасное прохождение отопительного сезона в случае аварийных отключений электроэнергии в котельных или плановых отключений. У нас во всех котельных имеется резервный источник питания. Наша работа как энергетиков заключается, чтобы эти данные резервные источники питания работали безотказно, чтобы аварийной ситуации не было. Сегодня результаты нелегкой работы хозяйственников обеспечивают стабильность и безопасность населения и инфраструктуры республики. А в основе больших достижений лежит их труд, энтузиазм и энергия. Надежда Саханская, Павел Пахомов, Якутск. В республике проходит первый этап всероссийской акции «Сообщи, где торгуют смертью». Цель ее заключается в привлечении общественности к участию в противодействии незаконному обороту наркотиков. В данной акции активное участие принимают образовательные учреждения столицы. Подробнее в следующем материале. «Сообщи, где торгуют смертью». В Якутской кадетской школе-интернат провели внеурочное мероприятие для школьников, где им рассказали о последствиях никотиновой, алкогольной и наркотической зависимости. Радуга что означает? Счастливую жизнь. Давайте предположим, что это так, да? Ага. Я считаю, чтобы такие мероприятия должны проводиться для того, чтобы сохранить вообще нацию, да, здоровый образ жизни. Это вообще никому не помешает, в общем. Но и если брать, например, нашу школу-интернат, то дополнительному образованию у нас полностью 100% охват детей, где они занимаются именно спортивных секциях. Подрастающему поколению необходимо их приучать к этому здоровому образу жизни. Ученики выступили перед одноклассниками с докладом о влиянии здорового образа жизни на физическое здоровье человека, на котором они подробно рассказали о правильном питании, необходимости занятия спортом, а также о значимости пропаганды здорового образа жизни. Мы осознаем опасность наркомании, проявляем бдительность и пропагандируем здоровый образ жизни. Участвуя в данной акции, мы понимаем, что повышаем правовую грамотность. Благодаря мероприятию школьники лишний раз убедились в том, что наркотики – бич современного общества, и благодаря своей бдительности они могут спасти чью-то жизнь.
Для противодействия незаконному обороту наркотиков и их немедицинскому употреблению в нашей республике вы можете обратиться со своими вопросами и информацией по телефонам доверия или оставить обращение на сайте МВД по Республике Саха-Якутия 42 22 22 и дежурная часть 42 17 17. Всего с начала акции, благодаря обращению неравнодушных граждан, было выявлено 7 преступлений по незаконному обороту наркотиков. Галина Чекурова, Григорий Охлопков, Якутск. Завершился еще один день первого международного чемпионата по традиционному оленеводству, который проходит в эти дни в Нерюнгринском районе республики. В эти минуты в Центре культуры и искусства города Нерюнгри проходит праздничный концерт. Ну а с подробностями событий этого дня чемпионата на прямой связи со студией наш корреспондент Иван Лазаренко. Ваня, приветствую. Передаю тебе слово. Кристина, приветствую. Действительно, в эти минуты идет праздничный концерт. Только что завершилось торжественное открытие первого международного чемпионата по традиционному оленеводству. Выдающимся деятелям оленеводческой отрасли были вручены различные ведомственные награды. Ну а если говорить об итогах сегодняшнего дня, то первая половина дня была ознаменована спортивными соревнованиями. Прошла комбинированная эстафета на широких лыжах, а также дисциплина «Северный тройной прыжок». Ну а во второй половине дня завершила свою работу международная конференция, более подробные итоги которой мы подведем сейчас с заместителем министра по развитию Арктики и делам народов Севера Михаилом Погадаевым. Михаил Александрович, добрый вечер. Завершила свою работу международная конференция «Устойчивое развитие домашнего северного оленеводства в условиях глобальных перемен в Арктике». Скажите, какие основные вопросы поднимали участники конференции, проблемные вопросы, и какие, может быть, уже варианты решения были приняты или озвучены? Да, действительно, сегодня пленарным заседанием завершилась международная конференция устойчивого развития оленеводства в условиях глобальных перемен в Арктике. В этой конференции приняли участие сенаторы Совета Федерации Российской Федерации, представители органов исполнительной власти субъектов Российской Федерации, где существует оленеводство, представители органов местного самоуправления, представители оленеводческих хозяйств, представители промышленных компаний. То есть состоялся очень такой хороший разговор. У нас прибыли также гости из других стран, то есть это представители, кроме тех, которые состязаются в соревнованиях, это Китайская Народная Республика, Монголия. Также приняли участие гости из Гренландии, Исландии, Норвегии и Аляски. И проходила эта конференция по 3 направлениям. Первое – это стратегии развития оленеводства в современных условиях. И здесь речь шла о необходимости совершенствования законодательства по оленеводству, по защите прав коренных малочисленных народов Севера. Говорилось о государственной поддержке, об экономических моделях в оленеводстве. Второе направление – это подготовка кадров, образование для оленеводов, потому что не секрет, что сегодня отрасль испытывает нехватку кадров, поэтому этому было уделено большое внимание. И третье направление было посвящено взаимодействию промышленных компаний и коренных народов, там, где существует оленеводство. И были обсуждены разные проекты, в том числе проект уникальный Иенгра. Это инициатива местных жителей села Иенгра о создании туристического этнографического комплекса в селе Иенгра. И здесь, конечно же, необходимо участие промышленных компаний для создания такого комплекса. Кроме этого, состоялось подписание соглашения между промышленной компанией, которая занимается разработкой эльгинского месторождения, Министерством сельского хозяйства и общиной коренных малочисленных народов Севера «Исток», которая работает здесь, в Нерюнгринском районе. Это соглашение направлено также на проект, связанный с развитием изгородного оленеводства в Нерюнгринском районе, где предполагаются инвестиции в размере более 130 миллионов рублей на создание оленеводческой базы, закупки оленей и развитие этого предприятия в будущем на этой земле. Но в целом поднималось очень много вопросов. Мы работали 2 дня, поэтому рассматривались вопросы и борьбы с хищниками, и обеспечения оленеводов социальными услугами. Говорилось и о необходимости дополнительных биокормов для оленей, необходимость материально-технического обеспечения оленеводческих хозяйств, то есть приобретение техники, снегоходной, вездеходной техники, вопросы обеспечения энергии, энергетика.
То есть здесь, например, речь шла о необходимости внедрения современных технологий в виде ветроустановок, солнечных электростанций и так далее. Говорилось много о необходимости сохранения таежного оленеводства. Но красной нитью, так скажем, было то, что основа существования оленеводства – это кочевая семья. То есть необходимо воссоздавать, возрождать семейную основу оленеводства. Пока будут у нас кочевые семьи, кочевать с оленями, у нас оленеводство будет развиваться. Что ж, большое спасибо. Ну, это что касается итогов деловой программы. Спортивные же соревнования продолжатся завтра на реке Иенгра. И зрителей, и участников ждут гонки на оленьих упряжках, а также соревнования по профессиональному мастерству по арктическим компетенциям. На этом я с тобой, Кристина, прощаюсь. Передаю слово тебе. Ваня, спасибо. А я напомню, на прямой связи со студией был мой коллега Иван Лазаренко. В рамках чемпионата по оленеводству на реке Иенгра прошли соревнования по ловле оленей. Это одна из самых зрелищных дисциплин. На спортивной площадке среди зрителей побывали и мои коллеги. Ловля оленей для каждого оленевода – привычное дело. Причем в обычной жизни ловить приходится в тундре, на открытой местности. Не сложно, это очень легко. Собираешь аркан, потом ведешь в стадо и ловишь оленей. Да и все. Это не очень так тяжело. Все участники чемпионата – оленеводы в своих регионах и с детства умеют обращаться с маутом – арканом, который традиционно используют для ловли оленей. У меня олени свои есть на Сахалине. Я 4-й год только занимаюсь этим. Начал разводить оленей. Вот, пытаемся. Тут первый раз пробую, как ловить их надо. Но учимся со временем. В естественных условиях маут накидывают на рога или шею оленя для того, чтобы отделить животное от домашнего стада. Конечно, оленям это не нравится, и они сопротивляются. Для настоящего оленевода поймать оленя задача несложная, поэтому практически все участники успешно справляются с поставленной задачей. Но для обычного человека поймать оленя практически невозможно, если только это не настоящий олень, которого можно погладить, покормить и заарканить. Правила довольно простые. Необходимо выполнить все действия как можно быстрее. Кто потратит наименьшее количество минут, тот и победитель. Здесь вот в загоне 30 оленей пускают, там 5 помеченных есть. Они за 10 минут должны выловить этих всех. И вывести сюда и привязать снаружи. На время. Лучшее время показали представители команды Амурской области. Максимально быстро спортсмены смогли поймать 5 отмеченных оленей, вывести их из загона и привязать за ограждением. Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Для студентов с ограниченными возможностями здоровья впервые провели уникальный проект. Центр инклюзивного образования Северо-Восточного федерального университета и Госкомзанятости сняли видеорезюме для студентов-выпускников с ограниченными возможностями здоровья для будущего трудоустройства. В университете студентов с ОВЗ 147. Из них в этом году 28 будущих выпускников из 13 разных факультетов, институтов и колледжа инфраструктурных технологий. Этот видеоролик поступает работодателю, тогда студент не будет ходить по всяким предприятиям разным, не терять время, а работодатель будет уже видеть его резюме и определять, возьму я этого специалиста, не возьму. Вот такой проект в Якутии впервые мы проводим. В Якутске состоялся республиканский турнир по плаванию среди лиц с ограниченными возможностями здоровья. Отметим, что мероприятие посвящено столетию физкультурного движения в Якутии. Всего в соревнованиях приняло участие более 70 спортсменов. Светлана Амосова с подробностями. Чемпионат и первенство по плаванию среди детей и взрослых Центр адаптивной физической культуры и спорта проводит ежегодно. Это является доброй традицией. Как отмечают организаторы, с каждым годом участников становится все больше. В этом году приехали из Хангаласского, Мегино-Хангаласского, Намского районов, а также с города Якутска и Жатая. В данных соревнованиях участвуют по различным нозологиям.
Это участники спорта слепых, также спорта глухих, с поражением опорно-двигательного аппарата и также лица интеллектуальными нарушениями. Турнир проводится отдельно среди юношей, девушек, мужчин и женщин по правилам Международной любительской федерации плавания. Самому взрослому участнику соревнований 52 года, а самому юному спортсмену 6 лет. Каждый тренер выставил по своей методологии своих спортсменов. По опорно-двигательному аппарату у нас сегодня выступает 5 спортсменов. Участники соревнуются по 3 дистанциям – 50 и 100 метров на спине и 50 метров вольным стилем. Плавание является одним из любимых и массовых видов спорта, которым занимаются все возрастные категории. Ведь благодаря занятиям в бассейне у людей с ограниченными возможностями укрепляются мышцы, физическое здоровье и иммунитет. Светлана Амосова, Якутск. Документальный фильм про якутского снайпера Ивана Кульбертинова покажут в это воскресенье, 19 марта, на телеканале «Звезда» в проекте «Легенды армии» с Александром Маршалом. С 1943 по 1945 годы Кульбертинов сразил 487 фашистов, преимущественно из офицерского состава. За мужество и героизм Иван был награжден орденами Красного Знамени, Славы Третьей степени, Отечественной войны первой и второй степеней, Красной Звезды, медалями за отвагу и за боевые заслуги. Его дважды представляли к званию Героя Советского Союза, но заветную золотую звезду Кульбертинов так и не получил. На этом все. Наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем телеканале.